салом ҳаводорони радиои озодӣ. имрӯз ман Хиромон Бақозода шуморо ба суҳбате бо як шахси аз назари ман нодир даъват мекунам. суҳбат бо як ҳамватанамон аз Тоҷикистон, як ҷавони хеле боистеъдод ки шояд дар Тоҷикистон камтар шинохта шудааст ва исми ӯ бештар дар интернет пайдо мешавад. ин ҷавон Ҷамшед Ҷурабоев ном дорад. ӯ рассом аст, вале машғулияте ки ӯ кор мекунад дар соҳаи рассомӣ ва наққошӣ хеле модерн аст. аз он коре ки мо ҳамчун рассоми анъанавӣ одат дорем бифаҳмем тафовут дорад. ӯро мегӯянд рассоми консептуалӣ аст, дизайнер аст. Расскажите о себе. Я знаю о вас только пару очень важных вещей, что у вас очень интересное образование, 2 высших образования, у вас есть профессия авиаконструктора и дизайнера. Расскажите в первую очередь о себе, пожалуйста. Ну, много, к сожалению, рассказать о себе я не смогу. Родился я и вырос в Душанбе, где я учился в 92-й школе. Далее в 8 классе я перевелся в турецкий лицей. Выпустился я из турецкого лицея в 97 году. И сразу же после этого поступил в Турцию, в Средневосточный технический университет. Это в Анкаре. Чем шире эта фантазия. Встречный вопрос. Вы выросли в Таджикистане. Вы, если так посмотреть, обычный таджикский парень, выросший в Душанбе, очень обычный образование. Я видела ваши работы. Меня они поразили, потому что если бы мне не сказали, что эти работы сделал мой земляк, я бы не поверила. То есть, если бы я не была уверена, что автор этих работ вы. Вы выросли, как я сказала, в Таджикистане. Откуда вы черпаете такую фантазию? У вас какие-то сумасшедшие летательные аппараты. Вы бродите в каком-то будущем. Какие-то инопланетные существа. Откуда берется ваша фантазия? Ну, я считаю, что у каждого человека, вне зависимости от того, где он вырос, есть все это внутри, в голове, в душе и так далее. Просто это нужно докопаться до этого. Но я в первую очередь благодарен своим родителям. Часто смотрели фильмы Голливуда. Ну, не совсем. Мы родились в советское время, поэтому фильмов голливудских у нас было очень мало. Я в первую очередь должен сказать спасибо своим родителям, которые очень много времени уделяли мне, моему брату, чтобы вложить в нас вот это желание и вообще любопытство по отношению к разным вещам. Я помню, мой отец все время был в библиотеке Фирдауси и приносил нам самые последние фэнтези-рассказы, о которых я далее узнал, что они были знамениты и на Западе также. Ну, а после распада Советского Союза и с приходом с интернета было бы грех не воспользоваться всем этим и узнать о остальном мире, который мы не знали до того, как мы стали, как можно сказать, свободными. Вот вы для себя нашли свою нишу, причем работа, грубо говоря, перспективная. Вы сами себе хозяин. Как вообще вам удалось найти себя, если вы уже нашли себя, конечно, если вы этим довольны? Есть очень много разных методов быстренько там заработать, подшустрить, как у нас говорят, и как у нас любят делать. Но я знал, что мне нужно думать о перспективе, потому что завтра, послезавтра у меня будет семья и так далее. Конечно, в первую очередь я должен сказать спасибо своему брату и семье. Они очень сильно меня поддерживали, когда у меня были трудные времена. Но я потихоньку начал воплощать свою мечту. Я действительно хотел стать хорошим художником. И именно вот в той сфере, в которой я себя нашел. Как к этому прийти, это другой вопрос. Это трудно на самом деле. Многие вещи, особенно связанные с компьютером, почему-то люди думают, что это все так быстренько и безболезненно. На самом деле я могу сказать, что 2 года я безвылазно вообще сидел дома. Я тогда жил в Турции и рисовал каждый день по несколько часов. Сейчас я делаю это по 2 часа в день. То есть практически ничего не изменилось. Это очень кропотливый труд.